ждать, пока вы лежите, чтобы там у вас вот это лежбище. Ну хорошо, хоть так протерли и ошметки. Юрочка. Потом собираюсь пока солнце и пойти прогуляться за этим кефиром. Биокефиром. У меня закончился уже. Юрочка, как быть? Хватит это, я сейчас занят, как быть, Юра? Как быть, Юра? Я ничего не смогу протереть. Протереть, А да? мне надо. Тебе надо протирать, да? Конечно надо. Ну так у тебя температура сейчас. Юра, 37. Что? мне же надо протереть Открою дверь. штаны. Уже подскочила. Протереть штаны тебе надо? Ну, Вон они вывешены, твои штаны. На балконе. Тебе надо на солнце побыть, но солнце уже видишь. Там, на улице. Уже у нас нет. Перекрыли нам солнце этими домами. Господи, я ничего не знаю. Давно. С Я этого ничего тоже здоровья не не прибавляет. знаю. Юра, я ничего не знаю. Не могу. Юра, Что вы можете? Юра, помоги мне работать. Юра, я не могу встать. Я встать не могу, Юра. Куда ты там уже собралась? На вертикализацию? Сейчас я освобожусь, займусь вами тогда. Какими-то, Юр, с какими-то штанами. Юра, Так, пробую еще. Сейчас у меня руки мокрые. Вот переживания свои традиционные. Так, давай. Сейчас шапку надену. Встать, скрестить. Эх. я встал, могу встать. Ну, конечно. Поросенок. Встать ровно. Дальнее переминание. Раз, два, три. Ну, хорошо. Какой-то болезни, да, которая сопровождается кашлем. Отсюда вопрос, а какой болезнью ваш ребенок уже полгода болеет? То есть если же мы не знаем болезни, мы же не можем вылечить ее симптом, правда? Избавиться от него. Вопрос к маме, папе, а чем же вы болеете полгода?
Иммунитет вопрос другом. Какая болезнь сопровождается кашлем? Что такое кашель? Почему он бывает? То есть в легких вырабатывается избыточное количество слизи. И организм, вот кукла у нас Ну не что, кашляет, прокашлялась или ничего дать не тебе вырабатывается, да? попить? Вот так вот, в легких вырабатывается повышенное количество слизи, Не и от этой прокашляй. слизи организм избавляется посредством кашля. Есть какая-то причина, из-за которой в легких вырабатывается много слизи. Причиной это может быть инфекционные болезни и аллергические заболевания. Да? То есть это либо вирус, либо бактерия, либо аллерген, либо неудовлетворительные свойства воздуха. Ну, например, в комнате жарко или пыльно, и ребенок все время кашляет, освобождается от этого. То есть вот поэтому прежде всего мы должны подумать, привлечь докторов и поставить диагноз. Что это у нас такое? Тогда у нас с вами возникнет алгоритм лечения. Обратите внимание, ребята. Вот смотрите, мы произносим сплошь и рядом такую фразу. Избыточное количество слизи. Да? Что тебе холодно? От кашля у меня подтекает моча. Ну, ты сейчас не так уж и кашляла пока. Моча подтекает и пачкает. И что, там пеленка у тебя, там это просто это специально. Ничего страшного. Что Я тебе, пеленку не попадает. что тебе не лежится? Что тебе не имется? Не лежится, потому что в моче все. Ничего страшного там не протекает. Я тебя положил на пеленку, не протекающую, по идее. То что Что я должен делать? не футболку вторую не надеваем. Ну давай я тебе другую дам футболку. Потеплее ты хочешь или что? Я батарею отключил на минимум, чтобы у тебя не было жарко. Может, меньше кашлять будет. Ну вот кашляет все время. Ну подкашливает, да. Ну зачем ты приспустила? Когда тебе одели штаны, все, трусы, уже пошла, взяла, приспустила. Ну сегодня хоть поспали, хоть ты дала выспаться. 4 раза будила за ночь. В час, в 4, в 5, в 8. Ну зачем, вот и что ты? Ну зачем ты их сняла? Ну зачем ты их сняла? Ну потому что тут было Ну что вот тут? это вот пропущено было. Не было ничего там пропущено. Не было. Что? Было пропущено. Давай двигайся в ванну умываться. Я не знаю. Я не могу двигаться. Юлочка, я ноги. Ты как-то сбоку идешь, табуретка перед собой должна быть. Ну как тебе удобно, смотри. Господи, поможи, Юля. И мочи сегодня в 2 раза меньше вышло. Ну и вообще вы тихо себя вели хоть. На удивление. Я так кричала. Когда? Ну, ночью. Не слышал я ничего. Или я так крепко заснул уже, что ли. Ты что Не кричала? брали. Ну, я кричала приспустить. Приспустить нет. штаны кричала. Это Пошли свистать всех. попьем. Пошли пописаем. Игорь. Игорь. Игорь, что? Угу.
Игоря звала какого-то? Нет, Нет. Юрий. А, Юрий. да. Это сегодня было Ну ночью? да. И Так что? долго я звала и уже потеряла всякую надежду. Так, это что во ты сколько ответишь, было? что ты ответишь. Да где-то, я не знаю, в 2 часа или во сколько. Ты по записи в час, потом в 4 у тебя прошло мочепускание этих. Потом ты Юра, начала что кашлять, 50 минут ты кашляла. До 4:50. Юрочка, что ты? Так что ты тут больше придумываешь еще свои эти истории женские. Юрочка, что сделать, я не знаю. Давай, ползи. Что тебе остается делать? Юра. Живи и радуйся. Для российских банков, что в свою очередь случится при введении санкций за Украину, Борис, уже 5 мая. они, в общем, поддержат Еще две. Они сами не уклонятся от американского доллара и поддержат Россию в этот момент. Также становится понятным, что юань, как резервная валюта, Либо слишком в орехах, и он не наверное. является свободной собственностью какого доллара Ну, США. точно. Поэтому, опять же, предельно слишком увеличить долю юаня в наших резервах не удастся. В орехах. Объективным финансово-экономическим причинам. Ну и, наконец, сотрудничество в области полупроводников, которое по замыслу уменьшить влияние технологических шагов Запада на Россию тоже не клеится, поскольку, во-первых, Китай все-таки вынужден признать, что он отстал от США на 2 поколения в полупроводниках. И здесь он очень зависим от крупнейшего производителя полупроводников в мире, Тайваня, который Китай тоже хочет поглотить, но пока не решает, и тоже играет на американских нервах в этом вопросе. Ну а Пекинская декларация президента Путина и председателя Си Цзиньпина, собственно, главное ее и сводится в своем главном к тому, что американцентричный мир должен быть разрушен. И, соответственно, должно быть обессмысленно НАТО, ну, жертву своего политического сына Дмитрия Анатольевича Медведева, и Дмитрий Анатольевич Медведев молился о том, что исполнил не его остаться на второй срок, а более его политического отца, который решил вернуться в Кремль и вернуться. Да-да. Это вот той самой демократии, которая старой Европы больше, чем России. Часть орехов я покупал на рынке, получается. Если бы Венгрию Они были поражены то там. она поддержала бы Россию Или это мой, которая была в квартире. страна духовной страны, славяков. Не могу я прийти, я мой ловлю. Посол Москалев или Потапов. Вот посол говорил о том, что садись там сама. запрещает размещение даже российской военной базы. Хотя Венесуэла запрещает, нет. А потом кого когда останавливала Конституция. Ее можно менять. Пакет опять проедем. А поскольку Китай давно вынашивает замысел построить в Никарагуа альтернативу Панамскому каналу, другой канал, то, кажется, Россия может подползти, если не что-нибудь количество изложено. Вот, что-нибудь такое. Хотя мой прогноз, конечно, что Никарагуа убоится нашего американского брата, ни канала, ни существующего ванного территории. Должен, кстати, заметить, что догонку к тому, чем еще были мотивированы элиты, когда вводили совершенно контрпродуктивные ограничения, тщеславием еще было мотивировано. А вспомним сейчас Эммануэля Макрона, как он, президента Франции, как он поддерживал на фоне бронетранспортеров, которые должны были обеспечить